Вітаю, друзі! Ви на Ютуб каналі Кутнова. І я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, полковника збройних сил України, льотчика інструктора та військового експерта Романа Світана, Романа Григоровича. Мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити. Бажаю всім здоров'я навзаєм Роман Григоровичу. Давайте розпочнемо нашу розмову і з новини про те, що от керівництво держави заявляє, що Збройні Сили України здійснюють контрнаступальну операцію на Донеччині, зокрема в районі Покровська та Добропілля. Також відомо, що головком Олександр Сильський доповів про перші результати цієї операції. Зокрема, за час проведення війни звільнили 160 квадратних метрів території, ще понад 170 квадратних метрів зачистили від окупантів, суттєво поповнили на. Наш обід обмінний фон е, перепрошую і також каже, що вже сім населених пунктів на напрямку звільнення а ще дев'ять очищені від російської присутності. Тобто про те, що ви бачите на сьогоднішній день по лінії фронту, чи дійсно це можна називати такою контратакою, і тоді що нам це дає? Ми Можемо звільняти територію тоді далі чи як? Ну Я наверное чуть уточню. Вряд ли це в метрах, це в кілометрах можуть стояти. по 160 квадратных километров. Это километр. Это, это, да, немецкий. Я... А, да да. да, да, километры. Проводится операция, но я бы не назвал ее войсковой, а там именно войсковая нужна операция. Одно дело, контрнаступательная операция, она может проводиться и силами, и средствами одной бригады, допустим. А войсковая операция проводится силами, средствами одной или нескольких дивизий. Ну, пока у нас корпуса, несколько, корпусов должна заниматься разблокировкой на Покровском направлении. Уже практически Покровск, Мирноград заблокирован российскими войсками. Российские дроны по улицам Покровска носятся, как у себя дома, как троллейбусы с автобусами. Примерно так. То есть проблема большущая в Покровске и в Мирнограде. Заболтать ее рассказывая о том, что проводится контрнаступательная операция на Покровском направлении, имея в виду, допустим, Доброполье, ну, вряд ли удастся. Почему? Потому что на местах люди прекрасно все это видят, наши бойцы видят, что там серьезная ситуация, и пока еще на данный момент войсковой операции не проводится. Ну, почему? Потому что это сразу было бы понятно. Любая войсковая операция, она, она возможно, самая интересная. Там россияне, помимо того, что они создали для нас проблему в Покровске, да, действительно, полу окружает Покровск, с юга они давно подошли уже к Покровску, уже, уже второй год, с севера только этим летом зашли за севернее Покровска и Мирнограда, пересекли трассу на Доброполе, на Доброполе уже куда-то выскочили, так они сами попали в проблему. Если у нас есть достаточное количество резервов, надо проводить там войсковую операцию по уничтожению э, этой клешни российской, которая пытается а, окружить погрузку с севера. Она подставляется с двух сторон, получается, северо-востока, севера подставляется под фланговый правый удар, правого фланга с юга со стороны Мирнограда и Покровска под э, фланговый э, удар слева. То есть, в принципе, выполнить боевую, то есть войсковую операцию возможно. Для этого надо достаточное количество сил, средств, не несколько полков или там не несколько штурмовых групп, которые отсекают сейчас россиян там в районе Доброполь и раз, их. Почему? Потому что они зарылись, То есть, выполнили прорыв. Это вот, кстати, попали сами в проблему. Россияне сами себе создали проблему. Пройдя до ну, Доброполя, вроде бы как для политического там, повышения политического имиджа Путина перед Трампом, это, это даже этот прорыв как был, но они попали в проблему тут, тут же с двух сторон, с двух флангов, и их зажали, и сейчас разбирается. Вот контрнаступательная, ну можно ее так назвать, можно, да, действительно, уровень примерно такой, но нужна именно на Покровском направлении, чтобы решить вопрос Покровского. Нужна войсковая операция силами нескольких корпусов. Ну, посмотрим. Авиационная поддержка, естественно, Определенне количество там ракетных войск, которые должны выполнять задачі РСЗО і так далі. Тупо цілої, Пока васкава не Пака То есть о чому речь, Ну сложно сказати, що имеет в виду наше політичне руководство по провідні такого родама. А в цілому, ці завершення цього року на фронті, як ви бачите, тобто нам потрібно стояти ось цій стратегічній обороні, стирати противника і тим часом накопичувати наші ресурси. Ну, правильно вы, да, вы правильно говорите. Нам надо удержать линию фронта, да, по возможности восстановив, некоторые потерянные ранее позиции, особенно третьей линии обороны. Почему я говорю по поводу Покровска? Если бы не дали россиянам перебраться через трассу Покровск-Константиновка, не было проблем ни у Константиновки, ни у Покровска. А сейчас возникают проблемы не только у Покровска, возникают проблемы у Доброполя, возникают проблемы помимо Константиновки, у Дружковки и уже Краматорска. Ну, то есть, если россияне, допустим, прорыв этот на, Доброполе расширят и дальше начнут двигаться на, на восток в сторону Краматорска, вдоль, вдоль трассы доброполя Краматорск. Именно эта трасса используется и нашими войсками в том числе. Потому э, вы, выполнять задачу перемалывания российских войск, основная, это основная задача, кстати, Основная задача, это вот по учебникам называется, основная задача обороняющейся армии, уничтожения наступающей армии противника, освобождение оккупированных территорий, следствие выполнения первой задачи. Ну просто как угол дома, ну для статистического понимания процесса, потому нам в этом смысле надо стоять, удерживать на лучших рубежах. Надо где-то где, -то, где -то провести контрнаступательную операцию, там пусть не глубокую, где-то надо даже можно отойти на более лучшие рубежи для удержания противника. Это тоже есть для уменьшения наших потерь, для того, чтобы его перемалывать. А россияне пытаются двигаться, они наступают. В наступлении потери в разы больше, 3, 5, 7, 10 раз больше. И вот именно такого рода действиями, когда противник наступает, его надо перемалывать. Возможности есть, да, плотность огнали надо увеличить, увеличить плотность войск. Для этого поставить строй силовиков, над этом уже говорили. И удерживать линию фронта. В это время, параллельно с этим, уничтожать российскую ресурсную базу. Вот то, чем сейчас третий раз начали заниматься наши силы обороны Украины, уничтожая российскую нефтянку. Везде, где только можно, и не трогая там, где можно, но почему-то не трогают. На нефтепровод дружба до сих пор качает, у нечего как качало, так и качает дальше, быстро восстановить. То есть параллельно с этим выполнять эту задачу основную. Плюс у нас есть возможности, появляются возможности дальними средствами поражения разбирать российские военные объекты в оперативном котле, коим является Крым. Россия, у россиян. Крым это оперативный котел, географический оперативный котел, из которого никуда не денутся. Стационарных объектов 150, то есть еще сотня мобильных. Их вычислить и минусовать ракетами, дронами, авиацией, возможно, и этим надо заниматься. А этим, кстати, занимаются наши спецслужбы. Мы же видели уничтожение ПВО противника и направление в сторону того же Новороссийска. Потому что заход дальних средств поражения, заход беспилотников в ракет со стальной моря, россиянами не, не сможет нивелироваться, так как у них нет плавающих зенитно-ракетных комплексов, кораблей так как любой корабль, по большому счету, это такой же ДРК, то есть система противовоздушной обороны, а мы, мы их отогнали в России. Новороссийска. Потому у нас есть чем заниматься, у нас есть, у нас есть механизмы победы, механизм победы, уничтожения ресурсной базы России, уничтожение ее нефтегазовой отрасли, везде, где только это возможно. А вот это вот ресурс, этот механизм, как ее победить бензоколонка это российская, спалить ее нафиг и не будет российского государства просто нам. Это, кстати, лежит на поверхности, это не 7-5 ДВЛБУ, надо, чтобы это понять. Вопрос, почему нам это не дают вот это, вот это проблема, почему эти зеленые крысы не дают уничтожить российскую нефтянку. Уже третий раз, мы же уже видим, что даже в третьем заходе вот начали бьем по глубоким тылам, а дружбу как не трогали, так и не трогали. Дивіться, в гурі кажуть про те, що населення Російської Федерації може через війну скоротитися на 25% і вже констатують, що в них є проблеми із робочою силою, якби тому що особливо в віддалених регіонах, звідки чоловіки відправляють на війну. А в них є якась. Ну, ми бачимо, що щоденно, якби ми знищуємо на війні десь до тисяч в середньому російських солдат. У них якась пікова точка тут є, от коли вони вже більше не зможуть поповнювати військо. Ні, ні. В таком, то есть, в таком виде, как сейчас ведут, с такой интенсивностью боев, которые сейчас россияне ведут, у них есть баланс, баланс поступающих войска и уходящих с линии фронта, иногда в пакетах россия то есть они этот баланс держат они почему допустим не разворачивают второй фронт почему они ушли из сирии почему они ушли из набугорного карабаха то есть, почему не развернули, допустим, наступательные операции против Эстонии, Литвы, Латвии, они держат этот баланс. Война, это математика, она считается на раз, два, три. Потому, россияне пока вот могут ставить в строй там тысячу на мэрущих, этих российских федерастов. Они их тысячу в строй ставят, среднем Что такое тысяча россиян? Это тысяча сто городов, в России тысяча сто двадцать городов. Каждый город в сутки выставляет одного рекрута, это возможность есть. Тогда -то даже некоторые там от нескольких десятков тысяч до миллионов населения. То есть каждый город по одному чахлу этому ставит в строй, и, пожалуйста, вы получаете тысячу рекрутов в сутки. Тысячу, рекру... тысячу федерастов российских уходит, уходит в пакетах или там разными частями с линии фронта. Вот этот баланс держится. Потому пока на данный момент я не вижу из-за того, что интенсивности боев нет, больше, чем российские резервы, людские могут дать, они с этим балансом могут выдерживать, но ну, они выдержат год, два, десять, двадцать, тридцать, сто сколько угодно. То есть там не будет снижения населения. Количество населения, тем более китайцев помогают. Китайцы помогают с Дальнего Востока, заходят там уже половина сел, китайские мальчики начинают бегать. То есть это, это на это надеяться нельзя ни в коем случае. Надеяться можно только на одно, единственное, это уничтожение ресурсной базы. Дело в том, что откуда берутся эти тысячи рекордов? Они их покупают. То есть у них работает рекординговая система, хорошее, так называемое, финансовое обеспечение, соцпакет неплохой, но это все деньги. Эти деньги берутся с нефтегазовых, то есть с нефтедолларов, с нефтегазовых доходов. Потому для нас очень важно уменьшить, допустим, поток российских рекрутов ударами по российской нефтянке. Это еще один механизм, как это не механизм, это еще один плюс при уничтожении российской нефтянки и по уничтожению в том числе и российской экономики. Про мене горуч гур. Тим часом взагалі народи і Російської Федерації, які вони використовують як штурмове м'ясо, зокрема Башкири, як у Татарів, запрошують якби до підрозділу, який був створений гуром, і зокрема це можна зробити через рекрутингову платформу, також лобікс. Там шукають якраз кандидатів серед цих корінних народів для бойового підрозділу «Аномат» у складі міжнародного легіону, що задумав Боданов? ну, это правильные действия, грамотные. То есть приглашать силы сопротивления тех представителей тех республик, которые гипотетически, теоретически будут выходить из состава Российской Федерации из этой тюрьмы народов чуть ли не первыми. Но просто приглашать, допустим, этого мало. Надо делать так, как в свое время, допустим, провели операцию по признанию Правительства Ингушетии в изгнании, наша верховная рада. У данного просто напросто надо чуть расширить э, механизмы привлечения. То есть надо признавать Бурятию, Башкирию, Татарстан, республику Саха, Якутию, э, э, Ингушетию уже признали, Дагестан. То есть республики признавать и очень много, э, допустим, есть правительств в изгнании, их надо признавать. Признавать правительство в изгнании, как реальное правительство республики, которое борется за свою независимость, Верховная Рада это может сделать. Уже это было сделано по ингушам, по ингушетии. То есть, кстати, вот ингушская общность, их ядро практически, которое сейчас управляет процессами в изгнании, да, на данный момент в изгнании, оно решило этот вопрос. То есть, а Верховная Рада пошла навстречу. Да, ну, надо просто и эти механизмы к себе в управлении и дальше уже через эти правительства, этих республик привлекать в батальоны, опять же, не просто батальоны, это будут вооруженные силы этих республик, которые потом, после освобождения России от московского ИГА, они в конце концов будут костяком вооруженных сил тех формирований, тех республик, членами которых они являются. Вот такой механизм надо запускать. Причем еще и нужно механизмы запускать, допустим, тому же Буданову, это, это нормально, это как раз и задача Главного управления разведки и службы внешней разведки, признание, допустим, тех же правительств знаний, допустим, Дальневосточной Украинской Народной Республики, которая образовывалась еще в 20-х годах, 90-х годах прошлого столетия. И бумаги есть до сих пор. В Маньчжурии надо покопаться, понаходить. Людей надо понаходить. Признавать эти, эти республики как государство. А дальше работать с ними уже в законном в международном поле, привлекая их военнослужащих, обучая, может быть, у нас. Это целый процесс, который надо уже запускать, и возможность у ГУРа такая есть. Это вот следующий шаг Гуру, Это если нас слушают аналитики по Гуровски, они, я знаю, что иногда подслушивают, слушают, имеется в виду, а может и подслушивают, всякое бывает. Брать на вооружение вот такой механизм, и тогда в разы увеличится количество рекрутов как раз в эти формирования, которые будут бороться за, за свою независимость, за независимость Бурятии, Важкі якуті, ну і так далі. Ну, коли ми йде знову ж таки про розпад Російської Федерації, так і ви кажете, що це одне із завдань, зокрема АГУРУ. Так, а тут то потрібна Україні тоді підтримка і наших партнерів, тоді Романа Гаргоровича. Ну, конечно, но только нам надо первым шаги делать. Конечно, это надо, надо по, по, поддержка международного сообщества на международном уровне и продвигать эти темы. Ну, причем, опять, даже не нам это надо продвигать. Это будут продвигать сами, они и продвигают. Очень много правительств в изгнании есть. Якуты, кстати, сидит правительство в изгнании где? Валя на Альянс. Закай, штаба. до речі, про це говорив. Перепрошую, що перебуваю, але Закай. Ахмед говорив також про це. И він каже, що тут потрібно, чтобы Украина щоб Україна все розпочала, цей процес підтримка. Конечно, Да не, она уже начала, мы же уже начали, я же говорю, что Ингуша, мы как-то с вами вот в эфире это проговаривали, вот, по-моему, полтора назад, я вот точно не вспомню, когда бы наша Верховная Рада признала Ингушей, но она нас сама не может признать, То есть Скорее всего, ингушские, то есть ингушские, представители ингушского народа, правительство знаний появились в Верховной Раде, нашли определенные ходы, как подойти, и мы признали их. Но вот таких надо признаний надо больше делать, то есть расширять этот э, спектр. Но искать надо этих людей, приглашать по большому счету. Ну, это надо и приглашать в том числе, это же на внешнем, на международном уровне эти процессы запускать. Министерство иностранных дел над этим надо работать. Это не только ГУП, это военная, это военная организация, главное управление России. А это вообще мид должен работать над этим вопросом. То есть не организовывать поездки, шопинги для наших зеленых бары за кордоном, а конкретно заниматься вот такого рода деятельностью. И тогда гуру будет проще. Мерц звинуватив Путіна у вбивствах та спробах дестабілізувати Захід, каже, що недавні ось ці безпілотники на території Польщі та Румунії є частиною давньої тенденції перевірки кордонів заходу. Путін давно це робить і саботує весь процес і хоче дестабілізувати їх їхнє суспільство. Роман Григорович, чи можна говорити про те, що Мерц – Може стати та Німеччина тим ядром, скажімо так, яке консолідує навколо себе ну, дійсно, якби європейців, і ми і тут зможуть протистояти спільно з Україною Путіну, ну, знову ж таки і враховуючи ту політику, яку наразі проводить Дональд Трамп, уже став. Уже можна констатувати факт, о том, що імені Германія і Мерць, як руководитель об'єднаної Германії, він уже став таким консолідуючим стержнем. обороноспособности Европы. Ну, естественно, они видят нас как одну из основных базовых армий, которая эту обороноспособность может усилить. То есть это тоже хороший такой ход. Естественно, после того, как уже сформируется определенная последовательность действий, ядро принятия решений, силы, средства, которые будут выделены для выполнения задач обороноспособности Европы. После этого никуда, никуда Трамп не денется, никуда эта вся администрация Витковская, никуда она не денется, она просто признает, так сказать, данность, в которой они могут себя найти, а могут и не найти. Ну, то есть, если будет принято решение, допустим, европейским сообществом выдавить американские системы ИДЖИС, противоракетная обороны с территории Европы, а почему нет? Они, если не выполняют определенных задач, как можно было бы использовать американскую систему ИДЖИС для выполнения задач защиты Польши. В Польше в Резиково расположена, расположена пусковая установка МК-41 корабельная, которая закатана в бетон для запуска ракеты СМ-3 для перехвата российских полицейских ракет. Но это же пусковая установка 64 шахты, которая могла бы запустить 64 томагавков в одном зал. По тому же Элабуге по, той же, там, по тому же Ижевску. 64 томагавка, зашедшие на Элабугу, поставили бы крест у любых поползновениях иранями достать до Польши. Вот такой механизм должен быть. А если его нет, если его не запускают американцы, так нафиг они тогда Европе надо. Закатали в бетон, но имеется в виду залили эти шахты, забыли, что там они стоят. Смысл тогда, нет, если они не выполняют задачу по обеспечению безопасности Польши, а они выполняют а выполняют задачу по обеспечению безопасности противоракетной Соединенных Штатов. Вот такой подход должен быть, и этот подход, я думаю, будет в конце концов, раз Трамп, его администрация проповедуют, так сказать, отношения вот такие денежные. «ты мне, я тебе» называется, ну тогда да, Европе надо четко показать Соединенным Штатам, что подождите, ребята, не все так просто, как вы думаете, потому что именно европейские механизмы безопасности, они штаты и прикрывают восток. В основном оттуда, оттуда может что-то прилететь. То есть э, здесь тоже такой такой момент, но для этого надо стать силой. Вот этими, этой силой сейчас и пытаются стать э, Германия под руководством Меркель. У них это получается. Євросоюз призупиняє фінансову підтримку у Ізраїлю. Про це заявила Урсула фон дер Лянь, і все це вона сказала, що через конфлікт у секторі гази, і крім того, заговорила про санкції не раніше говорив про те, що Ізраїлю потрібно готуватись до блокади і економічної в тому числі чи можна сказати про те, що ось ці якби заяви Урсули, в принципі, європейців не якимось чином вплинуть на його позицію, чи ні, враховуючи, що якби він тут має. Підтримку трампа, а что правда рубио, казалось, что все эти действия якби це бы это его персональная ответственность, а не президента США. Мы с вами несколько лет об этом говорим. Израиль ведет геноцидную политику по отношению к арабам. Антисемитизм чистом виде, арабы-это семиты. То есть политика сионизма такая же, как и расизма в том числе. Тогда две, два фашизма так называемых. Сионизм и расизм. Обе, обе, этих страны, Израиль и Российская Федерация, ведомые, ведомые практически геноцидниками, тем же Нетаньяху и тем же Путиным, они проводят эту политику уничтожения коренных, коренного населения территорий, которые они хотят захватить. А уничтожение украинцев уже достигло до полумиллиона практически на наших жизнях мы потеряли, уничтожение арабов, семитов, еще раз повторюсь, почему всегда говорю, что это антисемитизм в чистом виде, антисемитизм, который ведет к уничтожению целой ветки семитских народов, арабской, именно палестинской, на землях Палестины. И такого рода действия, кто же их будут поддерживать? Такие же, кто может поддерживать, допустим, Израиль в их, в их геноцидной политике? в убийстве арабов или Россию в убийстве украинцев. Только такие же отбитые на всю голову геноцидники. Ну то есть Трамп может их поддерживать, Витков носится как дурень со ступы, с, этим, с этой темой. То есть ну, такого уровня, естественно, все нормальные люди это поддерживать не будут, а по возможности будут этому препятствовать. Сейчас поднимается вопрос о признании Палестины европейскими государствами основными. Там, той же Франции, те той же Британии, вот, скорее всего, в ближайшее время Стармир объявит о признании Палестины как государства. Чему противятся Соединенные Штаты, Израиль, естественно, Венгрия, самое интересное. Противники великие создания палестинского государства, которое успокоит практически Израиль, ну, может, по крайней мере, посодействовать этому. Потому здесь наши украинские судьбы с палестинцами, одна судьба, нас геноцидят. А геноцидят кто? Россияне, израильтяне. И там и там. То есть они, они еще и в паре где-то работают по некоторым, по некоторым позициям. Противодействие будет серьезное демократического сообщества. Причем оно не только в Европе. То есть в Европе эта волна уже поднялась уже по признанию по признанию Палестины и по давлению на Израиль в, ее, в его геноцидной политике такому же, как и по давлению в России, на Россию в той же самой геноцидной политике. Причем это уже, это уже волна поднимается и в Соединенных Штатах. Уже некоторые сенаторы и конгрессмены уже признают Израиль как, как геноцидное государство, которое ведет политику геноцида по отношению к арабам. Это уже начало в риторике республиканцев, демократов в том числе, уже проскакивать. Организация объединенных наций признала Израиль по четырем пунктам геноцидным государством, то есть конкретный геноцид арабов. То есть этот процесс набирает оборотов. Вопрос, чтобы он не только Израиль зацепил, но же еще Россию должен зацепить. То есть израильтян признали геноцидниками, а россиян до сих пор не признали. израильтяне десятки тысяч арабов убили, россияне сотни тысяч украинцев. И до сих пор Россия не признана государством, не спонсором терроризма. Кстати, Израиль надо принимать государством. государством террористом, чисто потому что террористические атаки сейчас идут на ту же газу. То есть движение это уже есть, положительная динамика есть. Мы о ней два года говорим. Все посылы на 7 октября 2023 года на этот казус были, так называемый, которые практически подготовили израильские спецслужбы. Именно подготовили. Почему? Потому что ну, с точки зрения военной. Давайте на пальцах расскажу, что это такое. Что такое газа? Это 40 на 10 участок земли. 40 километров на 10 километров. Его можно прошить за 10 минут до моря и 40 километров до Египта. Вот вам, пожалуйста, 40 на 10, 50 километров фронта. Что такое 50 километров фронта? У нас одна бригада держит 50 километров фронта. Ну, то есть Цахал стартово там под 150 тысяч военнослужащих отвели от этих 40, вернее, от 50 километров фронта, отвели их, практически пригласили, называется, хамасовцев пригласили для удара, подвели, самое интересное, к границе, к Газе людей, какой-то фестиваль там и так далее, и тому подобное, создали казус Бейли. Убили своих людей, так полторы тысячи израильтян погибло. И не только израильтян, со всего мира людей погибло. Подставили, получается, гражданских под удар Хамаса, а потом начали геноцидную войну против народа Палестины, которая живет, а там 2 миллиона человек жило, по крайней мере, в Газе. Помимо этого, под шумок еще и западный берег реки Иордан присоседили, уже его аннексировали, по крайней мере, КНС аннексировал. То есть там геноцидная политика в чистом виде, под видом казус были, я уже об этом, я об этом уже говорил. Всех этих ребят вместе с кацами, Вместе с Нитаньяху должны уже судить не только международного уже должны судить в организации Объединенных Наций, скорее всего, там их судить не. вот попомните мое слово, мы еще об этом будем разговаривать. Роман Григорович, ми слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Глядачам нагадую, що інтерв'ю із вами тепер ви можете дивитися на Ютуб каналі Котнова, Тому долучайтесь, будь ласка, до нашої спільноти. Роман Григорович, Вам як завжди щиро дякую за важливу та цікаву розмову і дякую за те, що ви приділяєте свій час а глядачам, друзі, ті, хто ще не доєдналися. Підпишіться. Будь ласка, зробіть це, ставте свої вподобайки. Всім дякую за увагу і до зустрічі у наступних ефірах. Роман Григорович, я буду вас чекати. Субтитры